лікар-діетолог Катерина Пегова в студії нашої програми, доброго ранку, Кать, ну, говоримо про те, що є такий от курс, який є ну твоїм авторським, в тому числі, да, і цей курс покликаний не просто привернути увагу до здорового і правильного харчування, а ще й звільнити від багатьох міфів і легенд, які супроводжують правильне харчування і дієтологію як тако. Наскільки той курс, який от, ти пропонуєш усім? Ну, и глядачам в том числе, есть опробованным. На кому он опробован и насколько он действительно авторитетный? Да, хороший вопрос по поводу попробовать. да, На себе, конечно же, в первую очередь, потому что, когда я училась на этих курсах, я сама прошла их и не раз, и не два, и даже не пять. И поэтому наработала свой опыт и поняла для себя, что мне нужно, для чего мне это нужно, когда, во сколько и как. Ну, то есть, все, все что можно, пробовала на себе, на своих подопытных, не знаю, слово, наверное, не очень корректное, но на ученицах, на учениках, и очень много результатов. Поэтому все попробовали, все сделали, все, что нужно, и теперь доношу это до людей, потому что питание, вроде как, питание такая штука, мы все питаемся каждый день, да, тут уже никуда не уйдешь от этого, но... Пока человек молодой, не возникает вопросов по здоровью. Все переваривается, даже гвозди можно переварить. А через время почему-то начинаются сбои. И люди задумываются, к сожалению, попозже о своем питании. К сожалению или к счастью, не знаю, наверное, пока петух не клюнет. Но вот у меня получилось так, что раньше я читала эти курсы одним осознанием. То есть просто мне это очень нравилось, я любила доносить для людей информацию, что-то искать новое, научные какие-то исследования, данные. А сейчас я это немножечко с другой стороны доношу, то есть уже со своим опытом и опытом моих родственников, близких людей. Потому что начинаются заболевания, и тут уже начинаешь выключать мозг и немножечко по-другому анализировать информацию, то есть в более ответственной позиции. То есть вот важно, чтобы питаться так, чтобы не болеть, а не питаться, чтобы выздороветь. То есть это две кардинальные такие два полюса, к которым я сейчас пришла. То есть питание ради того, чтобы оздоровиться, а не для того, чтобы что-то там вылечить. То есть профилактика важна. Чекай, а насколько часто выникают, вернее, как часто рано выникают эти захворевания, которые связаны с неправильным харчеванием? Где-то, наверное, лет с 25-30, мне кажется. То есть, в очень рано на этот момент. каких-то микро... О симптомах. Например, вот у меня ко мне приходят люди, которые имеют много лет пониженное давление, для них это норма. Uh -huh. Они думают, что для них это норма, возможно, всю жизнь оно было такое, но со временем оно еще понижается. И мне, спра мне спрашивают, что же мне нужно попить, чтобы там, повысить давление. Кофе подойдет. То есть это немножечко не тот уровень а, лечения, так скажем. Потому что кофе, конечно же, он поднимет давление, все хорошо, появится бодрость, жизнерадостность, силы no появится. No, no. Да, а потом что делать? Опять пить кофе. То а, есть вымывая кальций, а это значит, что да. зубы, кистки становятся сразу да, слабшими. Да, да, ну, абсолютно да. выходит замкнутая кола, в мы сами себе заходим и не можем выплатиться. Вот, себя. совершенно верно. Поэтому моя задача, чтобы люди научились так питаться и так за собой следить, чтобы это, эти все симптомы появлялись как можно позже или вообще не появлялись. Поэтому вот, направлено на поддержание, профилактику. Конечно же, если есть какое-то заболевание, мы с ним чего-то делаем. То есть я объясняю механизм, почему это возникло. Потому что, возможно, многие заболевания являются следствием одной и той же причины. Например, нехватка белка. Это и, возможно, венозное расширение вен, это, возможно, и пониженное давление, это, возможно, и плохое пищеварение то есть, какие-то неприятные ощущения в кишечнике, возможно, и слабое зрение. То есть, много-много-много заболеваний можно А виясніть через питання і начать з ними боротися. А, наскільки багато довелося інформації проаналізувати, так якихось досліджень, тому подібно для того, щоб міфи ну якось спростувати для себе міфи? Много. Я вообще по сути своей аналитик, где-то там по, по умственному какому-то развитию, и мне очень нравится сравнивать информацию и копать, сравнивать и насколько можно больше копать, и нам, насколько глубже это возможно. Поэтому я сама доктор и общаюсь тоже с докторами и вижу, как они этим занимаются, то есть делимся информацией с другими докторами, например, со стоматологами, с диетологами, ну, с разными-разными докторами. И, в принципе, это такой... Образ жизни, я бы сказала. То есть не просто я вот сижу в интернете и там что-то смотрю или там читаю научную статью и сравниваю. Это как-то больше с образом жизни связано, потому что мне это нравится в принципе. Я вот сижу дома, что-то появилось в одна минутку, ага, пошла там какой-то фильм, посмотрела по питанию, там что-то изучила по органу какому-то, который я там не до конца исследовала. То есть это постоянный процесс. И я сколько раз пыталась уйти из медицины, все равно-то возвращаюсь. Ну, то есть как то так получается, что... Ну вот возвращает туда. У меня химико-биологический класс был и медицинскую академию закончила. То есть постоянно связано все со здоровьем, и ну, все равно это очень важно. Я поняла, что для меня здоровье – это один из, наверное, критериев счастья, поэтому этим занимаюсь и пытаюсь это донести до людей. Потому что вроде как питание, опять же, каждый день нас сопровождает, но почему-то не все задумываются о том, что же они едят. Что касается мифов, какие наиболее распространенные мифы должны бороться в процессе общения с людьми, которые приходят за порадой, за каким там рецептом для здоровья? Чаще всего люди приходят именно с вопросом каким-то. То есть не, с профилак... не по профилактике вопросы задают, а вопросы уже по болезни. То есть это один из главных мифов, что нужно питаться тогда, правильно тогда, когда уже есть какое-то заболевание. Это уже как бы последний... Мовляв, диета потреб на ту да, ты хворишь, да. да, вот это единственный такой, наверное, распространенный миф. И нужно заниматься здоровьем не тогда, когда уже припекло, а когда еще рано, то есть когда, уже, когда это еще не нужно. Вот это первое самое главное. Потом идут уже жиры и калории. Чаще всего люди считают калории. Вот мы вчера общались тоже с человеком, мне говорят, что вот, там такая-то еда настолько калорийная. Ну, то есть опять с калориями, с калориями, а у нас же нету, как калории посчитали. Их же взяли и сожгли под открытым огнем. У нас в организме огня нет открытого, поэтому гореть ну, немножко по-другому процессы происходят. Поэтому вот с калориями объясняю, как это все взаимодействует. И жиры, конечно же. 0% жирности это очень распространенная штука. То есть люди покупают наливок. Йогурты, да? да, да. И думают, что они похудеют. Но это тоже миф. І на школах я якраз розказував, чому і чому потрібно наоборот купувати не 0, а на на, на, на можна більше відсоток, тому що корова вже не дає таке жирне молоко. А угу. е, що стосується взагалі усвідомлення людей, що потрібно харчуватися правильно, ну сьогодні вже з'являється, вже люди починають якимось чином, ну, скажімо так, уважніше ставитися до того, що вони їдять. Так, да, щастю, вірнек моєму к щастю, і вообще хорошо, що люди починають заботитися про своє здоров'я. Вже дуже багато молоді Люди сидят на посту, то есть ко мне приходят на школу, вот была последняя школа, она заканчивается в пятницу, и там многие девочки сидят на посту и спрашивают, как же, вот, что же есть, как все это вот делать, как рацион простраивать. То есть они начинают уже думать, а девочкам лет ну, 18-20, то есть не, не взрослые женщины. И это очень хорошо, что они заботятся о своем здоровье, но важно еще понимать, как правильно сидеть на посту, то есть обычно что происходит? Убираем О, да, мясо нет. и начинаем есть каши круглые углеводы, сутки. Да. да, углеводы. И потом же думаем, почему вот от мяса хочется отказаться. Вот мой восьмилетний опыт говорит вот как раз те же самые факты. Я ушла от мяса не только потому, что мне хотелось уйти, а потому что мне не нравилось там ощущение после, когда я съела, то есть немножко в кишечнике, в желудке неприятные были ощущения. И мне показалось, что нужно уходить от него на 100% и убирать, то есть из рациона. А на самом деле, получается, почему люди уходят? Потому что тяжесть, но тяжесть не просто потому, что вот не хочу, и мне это не нужно, а потому что нет ферментов, чтобы переварить это мясо. Поэтому мы на школах немножко перестраиваем вот эти убеждение и выясняем, это действительно человеку не хочется мяса или у него просто тяжесть в желудке. Тогда совершенно другой подход к этому процессу. И во время поста, конечно же, лучше добавлять белок. Все-таки, хоть и говорят, что там в растениях есть белок, да, он есть, но мы же не коровы, не съедим тонну сена за один раз. Они все время жуют, каждый день что-то жуют, каждую минуту что-то жуют. Мы не такие, поэтому немножечко по-другому питаемся. Ну и вот как раз по этому поводу общаемся, чтобы люди грамотно вегетарианили, сидели на посту или на сыроедении, там уже кто во что горазд, но чтобы это было сбалансировано, и чтобы потом через лет там 10-15 не было, было никаких не проблем. Да, потому что отсутствие белка ко мне обращались, обращались Пациенты, скажу так, потому что действительно проблемы есть там с 11-летним стажем вегетарианства, с 15-летним стажем. И практически у всех одни и те же симптомы. То есть кишечник, желудок не работает, флоры не хватает для переваривания, начинаются проблемы со зрением, с сосудами, с пищеварением, в принципе, с давлением, с настроением, много всяких процессов, которые захватывают это неграмотное вегетарианство. Поэтому, если на посту или вегетарианец человек, то A, нужно все-таки грамотно к этому підходити. навіть mm -hmm. mm -hmm. якщо не на посту, мені здається, так само да, то, да, що да, часто конечно. неправильна їжа викликає важкість у шлунку, да. і uh, перше, що ми беремо, ми беремо якісь таблетки, пілюльки ковтаємо. Mm -hmm. ну, переварить это все, що съели, да. А, до речі, важко взагалі а, бороти якісь а, людські стереотипи про їжу. От а, ну навіть можливо не на курсах, а в повсякденному спілкуванні. От а, як я не знаю, бабусі дідусі. Та -то треба з'їсти більше, тому що то ж як ти вже, якщо в тебе щічок нема, то погано. Іли не буде потім голод начнется, да? Так, Так, це дуже да, складно, По крайней мере, то що я наблюдаю. Почому сложно? Тому що в магазинах продаються. продукты, которые мы покупаем, то есть на рынок мало кто ходит по отсутствию причин, отсутствию времени, возможностей или еще чего-то, кто-то не доверяет рынкам. Поэтому идешь в магазин и видишь этот перечень продуктов, а их очень много, на одной полке стоит много-много производителей и выбрать, в принципе, не из чего вот с этим связана причина сложности, потому что если бы на, на, полках стояло все органическое, все натуральное, без химии, все с настоящими составами, а не с теми, которые пишут на этикетках, было бы намного проще. То есть сложность в том, что выбрать не из чего. А если есть из чего выбрать, оно все дорогое. Ну и снова таки, або робити вдома сам, самостоятельно, Я вот был период, когда все захопливались домашним йогуртом, mm -hmm. бифидобактерии купували да. и в молоко да, додавали да. для того, чтобы... Но снова же таки, это там, 9 часов для того, чтобы закусать загу... йогурт, когда в магазине можно за полчаса пить и выбрать. Да, плюс к тому, что еще нужно выбрать этот йогурт грамотный. То есть не просто заквас. Да. Да, да. конечно, которые будут работать, которые будут нас и подпитывать, и заселять. То есть это тоже процесс. Я вот сравнивала разные флоры, которые есть у нас, и магазинные, и аптечные, и заграничные. То есть разные-разные. И люди, к сожалению, смотрят только на цену. Вот это второй миф, наверное, который для меня это прям вообще как по сердцу. То есть люди говорят, а вот я нашла дешевле там, или еще что-то. А дешевле по какому признаку это? Только по цене определяется? А нужно же по составу, по количеству этих бактерий, по фирме, опять же, производителя. То есть я всегда учу на школах, что не смотрите на этикетку, на цену не смотрите, смотрите на состав сразу же берешь баночку и переворачиваешь спинкой и смотришь, что там внутри находится. Ну, вот раз, а этому... чем че же будто такие харчувания в, в покишении, скажем так, людям? Здоровое харчувание, органичное да. по Конечно, только если, например, покупать вместо чипсов, там, творог полезный. То есть люди тратят денег больше на вкусняшки, которые мне особо нужны. Например, человек покупает шоколадку, для чего? Для того, чтобы настроение улучшилось. А почему оно плохое? Потому что не хватает витаминов группы Б, к примеру. Мы их добавляем из витаминов или из еды, ну, что человек там сам выбирает для себя. Настроение поднимается, не хочется шоколадку. То есть... Все нужно рассматривать изнутри. Поэтому если например вот так подходить с таким уровнем осознанности к своему телу, то и не, не столько потребуется денег на здоровое питание. То есть есть даже такая фраза, что вы думаете, что здоровое питание это дорого, вы просто забыли посчитать стоимость своих болезней. То есть я за такий підхід, щоб питатися здорово і грамотно, з грамотними составами, возможно, нужно поіскати немножко більше, то й більше времени, но тогда не потратиш денег на своє здоров'я. Потом що стосується самого курсу, який пропонуєш, наскільки він великий, наскільки він не підготовлені людині, може бути доступним. доступен потому что доступен любому человеку, потому... будь-який уровень подготовки, осведомленности. Да. Да, да. да, совершенно верно. Конечно, с косметологами, с врачами общаться интереснее, потому что они понимают, о чем я говорю. Но те, кто не понимают, я им тоже все это доношу в понятной форме. Мне даже девушка на курсах, которые сейчас идут, говорит, ой, так все понятно, как для, для маленьких детей. Угу. То есть я пытаюсь нарисовать картинки, организм сравнить с городом, в котором мы живем, я это мэр города. Мої там дома це мої білок. Якщо там літають птички в городі, то це мої антиоксиданти. Тобто я говорю, от на такому рівні, щоб було понятно любому, навіть дитині. Угу. Тому це цікаво і достатньо забавно. Дякую Катерина Пєхова завітала до нас із міфами, які варто зруйнувати стосовно правильного харчування. Дуже сподіваємося, що буде багато людей, які відгукнуться, які нарешті зрозуміють, що час братися за своє здоров'я серйозно, а не просто заліковувати, зализати до скажемо так старі ради, ми можемо далі переходити до чергової рубрики. Це життя в квадраті, і власне будемо дізнаватися більше про те, як змагаються в інтелектуальній грі «Брейнринг» діти з соціальних закладів Запоріжжя.